устраивает, как играла сегодня команда. Ну, по предыдущей игре ну, были ошибки, а в этой игре в основном то, что требовали тренера от девочек, они справились в защите. В нашу команду все время поступают предложения, в основном к игрокам. Ну, девочки держатся, спасибо им за это. Я надеюсь, что мы преодолеем трудности. Надеюсь, на, очень на это. Чувствуют после этой игры все игроки плохо, потому что постоянно на подборе в воздухе идет толчок в спину всем игрокам. Ну, здесь в том числе. Мы будем настраиваться, играем с Кировоградом. Вот, э, будем настраиваться, разбирать, как бы они усилились. Э, ну, будем бороться справляемся как можем, стараемся. У нас сейчас очень мало человек на тренировках, приходится тренироваться по пять человек, мы толком не можем ничего отработать. Вот, ну, как что есть, то есть, что имеем, с этим боремся. Что, вам не Пока что нет. Ну, честно говоря, я с этими тренерами работаю с самого детства, мне очень дороги все с девчонками, у нас очень хороший коллектив, но я, пока команда будет держаться, будем держаться до последнего. Девчонки все молодцы, Тимскур для нас принципиальный соперник, мы всегда очень настраиваемся на их игру, тем более играем в их зале, всегда очень тяжело, команда очень сыграна. хорошо девчонки играют в защите, мы старались, настраивались, ну, как видите, игра такая и получилась, тяжелая, напряженная, ну, мы молодцы, мы справимся. or <laughs>